Этот детский смех – один из важных пунктов благотворительной акции. Мероприятие без такой звонкой оценки нельзя назвать состоявшимся. Громкими аплодисментами и смехом воспитанники Центра для несовершеннолетних отмечают День Победы. Вместе с актерами театра юного зрителя и куклами Пашей и Шашей выясняют, какими качествами должен обладать патриот. Верным родине, добрым, смелым и уверенным в победе. Чтобы спасти свой народ, чтобы дальше в будущем они жили лучше, чтобы у них будущее было счастливое, поэтому они и воевали. Для того, чтобы мероприятие было незабываемым и прошло с пользой, театр юного зрителя познакомил детей с интересной постановкой. Легкий и очень мудрый кукольный спектакль учит тому, что происходит, когда пытаешься нажиться на чужом. Наши дети увидели новую сказку. Это по пьесе Саида Чаркиева «Волшебная шапка». Она идет на ингушском языке. Сказка сама поучительная. Если нельзя забирать у бедных последние еду, пищу, и иначе ты сам попадешь в беду, и после чего тебе самому придется трудиться и зарабатывать себе хлеб насущный. Конец спектакля не означает завершение праздника. Вместе с началом лезгинки дети рвутся с места зажечь сцену. Как отметили организаторы, один из главных поводов мероприятия – взрастить ростки добра, которые сажают в воспитанниках центра во время подобных акций. Встречая добрых людей, ребята стараются стать лучше. Социально-реабилитационный центр для несовершеннолетних обратиться в фонд солидарности, финансовую поддержку и мероприятие провести Герой Бирштян на 9 мая, приуроченный в свою очередь Сбербанк именно у организации совместно мероприятие проводить, поэтому что Арчако Ал-Халхову уже письмо я царьке новослов Лилариан. Царь акш выделить царь финансовой поддержки уже совместно с Кукун театром Биршт Кеча, если чайма цан хами охтя мероприятия. Дети из неблагополучных семей, инвалиды, сироты всегда в центре внимания фонда. Каждому мероприятию здесь подходят творчески, в результате чего благотворительность выливается не только в материальную поддержку, но и культурное и духовное обогащение. Лариса Дударова, Адам Далаков, Новости 24.